Опять ты. Доброй ночи. Я... Что это я, я первый раз вас вижу. Да. Значит, я обознался. Да. Просто антураж Бывали. такой же, знаешь, вот как вроде какая-то там учебная часть. <laughs> да, можно и так назвать, наверное. В этом мы с чем-то схожи. Ну, парень, на тебя похож был. Бывает. Вы откуда? Белгород, а ты? Ничего, что я на ты. Город. А? Нет. Не, может, давайте так проще. Давайте это. Не, ну, ну я буду на, на, на вы. Ты. Или, или, на, на ты ну, с уважением. Мы с этого. А, служивые? Да. Где-то где на учебе или что? Ну, Донецкая область, вы знаете где? Не. Или ты знаешь где? Нет. А что? Северодонецк знаю. Ну, это рядом. Рубежная. Знаю. Солидар рядом. Солидар знаю. Рубежная. Ну, рубежная не совсем рядом. Ну, Солидар рядом. 20 минут ехать ну, на да. машине, сказал. Да. Знаю. Это такая на выступе такая какашка блядь. Не, ну, знаю. Вот такая вот. Не знаю. А ты сам Луганский? Нет, мы здесь. Луганский. Местный. Ну там просто очень много пацанов. Я, нету, пацаны, пацанов, да, которые, я нет, пацаны, которые местные сейчас там служат очень много. Ну, я не могу поспорить. Я... Ну, он с, с Кременной в основном Кременной еще, пацаны, там Дебальцева есть. Кременную знаю. Кременную знаю. С да. Рубежного есть. В Рубежном... Рубежном я был в 22-м. Ох, там трэш был. Да. Браткиш там, блядь, так шестерка, блядь, в гараже сгорела. А сам ты откуда? Родом? Город Тимпатория. А, ты Крымский. Ну, родом, да. Я понял. Пособирали пацанов трофейных и погнали вперед, да? Чего? Ну, это такая как, кан канцелярское выражение, не обращай внимания. Не, ну типа трофейных какие, типа, русскоговорящих или как? Ну да, бывших украинских. Я это, я это. А что бывших украинских? Мы же есть украинцы? Нет, вы же бывшие граждане Украины. Ну, так слава богу, еще пока граждане Украины. Так это за кого воюешь? За вооруженные силы Украины. А, а, тогда я забираю все свои вопросы обратно. Хотел тебя развести. Да. Не, мы с батальона К2 в гарнизоне Си. Все, пацаны. Уважение, уважение, все забираю. Все свои слова обратно. В сидим, нас уже, Я думал, что вы за Да, не. У нас бригада Донецкая, 54-я Бахмутская. Знаю много. Люди в основном местные. Все дома. Знаю, знаю пацанов много Донецких. Много знаю. Сегодня... И что они там говорят вообще? Мы зашли сейчас по психологии. Что они там ну, ты же видишь, что... А ну, дайте нам пятиминутку. Мы не понимаем, что у них голова у кого у них? происходит. Ну, русских. что они думают? Гражданские, по крайней мере. ничего они не думают. Ну... Изменилось, сука, мне иногда, я подбираю русские слова иногда. Это уже многолетняя привычка юридическая. <laughs> Изменилась психология, изменилось отношение вообще к всему происходящему. Резко причем изменилось, должен я тебе сказать. Ну а с чем это связано? Осутся а они. Ну, мы встретили пацана с Кубани. Он 26 лет, только что. Вот он. Э -э бизнес. Пошел за денежку сейчас, говорит, девушкой... Да, пошел. И говорит, я, говорит, с девушкой поссорился, сейчас иду воевать, готов. Завещание написал на маму. Повальное кстати. явление, повальное. У нас тоже... Вот крайне, короче, я вам расскажу пример. Взяли в плен. В сентябре, 15 сентября подписал контракт. Для первых числах октября уже был в плену. 53 а, это Это умный. Б, Ставроп... это один. <aus> из всех. Штурмовой группы один. Так еще наши дураки еще в плену не могли взять, ну, боялись. Наша тоже пехота уже сейчас не так. Да, конечно, не 22-й. Вот Но сейчас очень многих покосило из-за сбросов, из-за FPV. Мы потеряли лучших сержантов, и это большая проблема. Ну, ладно. И, в общем, он пришел сдаваться, сдался. И говорю, что, рассказывай, как попал в армию? С женой, говорит, смотрели, говорит, зарплата 18 тысяч рублей. Ставропольский край, Коспас, в селе каком-то, в деревне, блядь. Говорит, жена, говорит, давай возьмем машину в кредит. Ну, 400 тысяч. Короче, пришли, меня лял, написали документы, там, короче, страховые в... В... внесения, короче, миллион двести. Естественно, он этот не потянул кредит, машину продал, купил Ниву, кредит остался. Что делать, надо идти. Вот он миллион шестьсот получил, успел, а четыреста тысяч президентских не успел. А вот эти вот миллион, за миллион шестьсот успел пойти. Их посадили на баги, дали четыре магазина, три пачки патронов, две гранаты и вперед. Пацаны ваши из К2 моему старому-старому другу, еще со школьных времен я знаю, пацана, посоветовали рэпку определенную, не буду говорить здесь в эфир, подогнали, собрали моему денежку, купили. И ты знаешь, вот вам спасибо за совет. И реально, вот он говорит, за те три недели, которые она работает, она уже раз шесть спасла экипаж, спасла жизни. Ну, я как я командир бронегруппы К2. У меня танки, БМП, м 113 Я штатские, я штатский, друже. это это мне пацаны опять-таки подарили. Не, я к тому говорю, у меня тоже рэбы стоят, они разные. Но главное, чтобы специфика и каналы совпадали с противником. Это очень важно. я же об этом и говорю, что именно ваши пацаны посоветовали. Именно ваши пацаны направили. Так это не посоветовали, это работает целая организация. Направили, где купить, рассказали, как настроить, и за это я вашим пацанам Да, и надо знать. Покупать, потому что те, которые противник используют на нашем секторе, чтобы не было так, что у тебя там 10 каналов, ты заплатил 300 тысяч, а у тебя нифига не сработало, потому что противники пользуются этим диапазоном. Надо конкретно знать, каким диапазоном использует противник здесь, ночью или днем, и все, и тогда можно еще что-то плясать. Но это, конечно, стоило многим пацанам жизни. Да. да это правда. Хочу тебя А вы откуда? Город Харьков, Салтовка. А, такой место тут, ну, здесь, рядом здесь. с вот вообще их там пиздуют <режит> Пацаны зависли, зависли, пацаны, пацаны, а у... Да-да, ну плохо. Да-да, на связи. Братики, если вам интересно и бывает иногда свободное время, э, заходите, у меня есть на YouTube каналчик небольшой. Вас я, естественно, выкладывать туда не буду. Но мне очень приятно было с вами поговорить. ну, ради бога. Вроде ничего такого не наболтали. Ну, знаешь, многие пацаны, которые служат, они не хотят, чтобы лица светились на ютубе. Я... Не, ну, я публичный человек. Вы можете тоже ко мне зайти. У меня там тоже... У меня 82 подписчиков в тысячи в Инстаграме. Вы можете посмотреть. Я... Мой позывной кочевник. Ага, я зайду. Я да, Если ты публичный человек, то да. тогда разреши э, опубликовать нашу с тобой... Да, пожалуйста, название. ради бога. Мы же вроде ничего такого не сделали. Придите, зайдите, посмотрите, чем я занимаюсь. Э, Будет вам интересно. Дружим. Мы вот А90С недавно украли, может, видели? Ты, нет, не видел. У меня, Она меня лад... в Инстаграме нет. Нет, так мы это везде показываем. Да, хорошо, я зайду обязательно. Кстати, такое распиаренное дерьмо на самом деле оказалось. Короче, глубокая модернизация 72 Ничего такого сверхъестественного. Та же броня... Ты из бронегруппы? Да. А скажи мне, 64-ка и 72-ка, э, ну, мне, как харьковчанину, честно, очень хочется думать, что 64-ка лучше. Ну, я, я по-своему, извините меня, вот пацаны говорят, типа, ну, э, те, кто ездили раньше на 64-ках, есть, есть mm. плюсы в 72-ке. Мне Просто кажется, неприхотливость, ее, mm -hmm. ее неприхотливость, э, он, она лучше едет. Ну, я еще как бы еще сравниваю, у меня русские танки в основном, типа, ну, там, Б-3 и Б-3М. Это мощность двигателя, ну, маневренность, это очень важно, на самом деле. Типа, ну... Так он же тяжелее. Уже тяжелее. Очень много Нет, не тяжелее, в том плане, что ну, двигатель 64-ки, он такой очень вредный, э, машина медлительна, машина ну, скажем, я, честно, я ее, ее слышно, но это противный звук такой. Ну да, Допустим, движок вот, там другой совсем. В, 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 ну, честно, не, но там есть то, что у командира, там можно башенку. В Т-90 вот повторен то, что в 64-ке. Это то, что у командира не надо вылазить, нахуй, стрелять с НЦВТ, а можно стрелять изнутри. Вот это в Т-90 только повторили. Не в Т-80, не в Т-72Б3, Б3М. Все, вылазишь и стреляешь. А только в Т-90 уже электро... на электрическом, типа, на электроспуске. А, за... а, а задний, ход, задний ход, задний ход, по-моему, 64 й там достаточно высокая скорость заднего хода. Да не, ну перестань. Не? Нет. Ну, нет. Нет. ну он, он, Герман, сколько ты уже там нет, танков проебал. Это лучший наш механик нашей бригады. Кавалер Аргенов, за мужество. 84-й, чуть быстрее. Нет, так на самом деле... 84-й типа, тоже харьковский. Поэтому нормально. Ну, ну да, но это да. уже их нету. Ну, ну, да. Их не, не в таком количестве. Ну, да, да. ну вот 72 не знаю, ну просто допотопно, да, типа на самом деле проще всего вот людей. Я брал людей с улицы. Нигде после учебки, где они просто в полигоне там дрова полили. И они приходили, в течение года я с них делал танкистов. И вот они у меня служит Вообще не имея отношения. Просто засунул танк. Были улицы, за тебя убили. вот убили". А, убили, убили". ты идешь за чей, если дойдешь, конечно. Ну, вот в таком плане. И люди обтесались, обписались и стали профессионалами. Друже я колысь, навчався, ну, первая моя высшая освита была в Харьковском политесе. И военная кафедра была 4 бутылки водки в месяц. Ну, тогда ж не надо было воевать. Не надо. А все, что я прочитал про танки, я прочитал уже потом, когда уже стал юристом. Когда уже стал юристом. Ну, это, не, я тоже был юристом. Но не пришлось, потому что война. Живым и наушкодженным. Живым и наушкодженным. И пацанам твоим. Бережи. Какая у вас пенсия? А у меня нет пенсии. Единственный э, заработок в Харькове, Это мой YouTube канал. Что, до полного? Полно? Ну да, у нас там 600 литров, литров 200 влезет? Заправочка. На Донбассе. Что мы заправляем? Правильно, танки. Ох, Заехали. По направочку. Да. Чеки надо, да. Не, так с нами не надо, там страшно. Бывает. А вот пистолет ваш, ваша работа, правильно? Пистолет сценарий. Ладно, вы Якого ви року? 72-го. Ви як Вова? Вам сколько? 50? 52. Ну, скоро. У мене он механік-водитель. водитель. Ще через місяць вже. 53. 83. 53, 53, 53, 53 да, і мені. Ось... Вова 71 і мені ось уже через місяць 53. Вова обійми. И Барыжима не Не, Вова, кстати, и, Вова у нас. И Барыжима не вот, кстати, тоже с Харькова, тут села. И, с Харьковской области. И не Вова. Не, Вова красавчик. И он в 91-92 році был танкистом, он сел на русский б и я еле на Хаммере от него убежал. Как молодой. Я вам серйозно говорю, я говорю Вова, як ти це делаешь? Він говорит, я всю жизнь на тракторах. говорит, мені говорит, що танк, що трактор, одно і те же. Я вже давно домой би поїхав. Мені хлопців жалко. Кажу. А ти де юриспруденція навчався, друже? Одеська юридична академія. Одеська? В Києві Киваловська. Інститут... Киваловська. Не, це в, в Києві є інститут інтелектуальної власності, yeah. щоб був такий свіженький був, і на вчителя історії права во Франка. Mm -hmm. Ну, до того, що я в юридичному коледжі навчався, в Бородичеві, БКП. Зрозуміло. Мені дуже приємно. Запиши канал і Назай. заходь, заходь, братику. Заходь. Який ще раз? Бас энд ко. ко. Бас энд ко. Бас энд ко. Ну, как рок-н-рол, знаєш. Баса компанія. Добро. Баса компанія Україна. Англійською. Це плюс. Тихої ночі. Тихої ночі і тобі, брат.